и мы сегодня просто в сумасшедших эмоциях будем вместе с вами находиться весь день. Это исторично, это исторично подея, потому что сегодня мы вызначаемся из найперспективнейшими стартапами, которые отримают 3 по 100 тысяч гривен. А помимо этого еще и один проект получит целых 50 тысяч гривен за то, что он набрал за все это время от вас больше всего лайков. На вылочке подрахунки 100 плюс 100 плюс 100 плюс 50, 350 тысяч гривен на втилание стартапольской мрии. Та нескафе ідея X сьогодні фінал. So, let's go! Доля українських стартаперів сьогодні вирішують наше почесне та поважне журі, яких ми зараз і подивимося. І познайомимося. Тож знайомтеся. Даяна Фортіс, голова відділу маркетингу, напоїв Нестле в Україні. Андрей Шабанов, генеральный продюсер просто радио, а также продюсер проекта «Большой украинский стендап». А yeah. також шана Петрова, основатель осветнего центра «Стартап Юкрейн», коворкингу «Киевворкин» и бизнес-табро «Made in Ukraine» сами, знаешь, мне уже не терпится наконец познакомиться с креативными, с молодыми, с талантливыми и амбициозными нашими финалистами. Поэтому прямо сейчас я уже готова отправиться в грин-рум. Ну а пока лавика будет надыхать наших участников, давайте пригадаем найголовніше, как умови, так и все чудеса, которые происходили в конкурсе Nescafe и DX. Тисячі стартапів із усієї України. Більше мільйона онлайн-вболівальників. Це конкурс Ікс. Місія визначити найкращі стартапи у творчій, соціальній та бізнесовій категорії. Чотири місяці на онлайн-платформі конкурсу тривала запекла боротьба. З двох тисяч поданих проєктів до фіналу прорвалося лише дев'ять. Усі вони претендують на 100 тисяч гривень стартового капіталу. Плюс той стартап, який найбільше залайкали в інтернеті, отримає 50 тисяч гривень. Чи буде серед переможців український Фейсбук, Тесла чи Airbnb? Дізнаємося просто зараз. Кстати, в этот волнительный момент я сейчас нахожусь в Гринруме, и меня окружают три капитана социальной категории, которые будут бороться за 100 тысяч гривен от NES-KS3 в одном. Тепляков Кирилл, а формула студент КПИ. Аристов Алексей у нас отвечает за Атлантиду Экодайв. А еще Андреяш Александр был спрятался вместе с проектом Патио. Ребят, ну что ж, по-мужски нужно как-то решать, кто из вас пойдет первым. А как раз за камень, ножницы, бумага. Давайте сейчас пацански и решать, кто пойдет первым. И раз, два, три. Есть у нас первый человек претендент. Хорошо. Следующий, второй номер, кто у нас будет? Давайте решать. Раз, два, три. Ну, есть у нас. Что ж, в первом посылаем тебя. Мы желаем тебе удачи. Давайте сейчас все же пять дадим, да, друг другу. Твоя группа поддержки прямо сюда, в Green Room, к нам придет. Мы будем передавать слово Сане, и он уже будет встречать тебя, а мы желаем тебе прекрасного спича. Що відбувається, сьогоднішні конкурсанти, сьогоднішні учасники битви стартапів будуть проходити випробування справа тому, що вони будуть показувати свій алевецью піч. Як все це відбувається? Уявіть собі, наприклад, ви бачите дійсно інвестора своєї мрії. І у вас лише короткий час для того, щоб запевнити у тому, що ваша ідея найкраща. Ви потрапляєте, наприклад, у ліфт. І у вас залишається, ну, наприклад, 100 секунд для того, щоб вразити його і закохати у свій проект. Отже, зараз учасники будуть підійматися сюди за цей стіл і будуть доповідати і впливати на. жюри таким чином. Тоже, увага, зараз пропоную уже ознайомиться с нашим першим участником. Всем привет, меня зовут Тепляков Кирилл, и я представляю проект «Формула Студент Копы. Наша команда занимается изготовлением болида, который будет представлен на международных соревнованиях «Формула Саи» в Чехии команда самостоятельно изготовила уже раму для болида. Также ребята изготавливают самостоятельно э, подвеску, тормозную систему, рулевое управление э, и обвес. Но у нас не хватает самого главного – это двигателя. Благодаря двигателю мы сможем собрать полноценный автомобиль и поехать представлять Украину на чемпионат мира в Чехии. Наша уникальность в том, что мы первые киевские студенты, которые самостоятельно спроектировали и построили болид, который будет представлять Украину на международных соревнованиях. Крыл, привет. Ну слухай ты знаешь формулу своего успеха? Конечно. То, топ перед тобой находится сути. Тебе необходимо за 100 секунд, действительно, на них плыть, распознать эту идею, таким чином, чтобы они просто закукались в эту идею, и таким чином и таким чином ты. Один, два и три, поехали. Ни один университет не готовит инженеров. Выпускник вуза в Украине не имеет опыта, безинициативный, боится в свои силы, не хочет принимать ответственность. Решение этой проблемы есть множество, но самое эффективное – участие со студенческой скамьи в международных проектах и соревнованиях. Формула СНКП – образовательный социальный проект, направленный на получение практических знаний у студентов, инженеров, экономистов, маркетологов и пиарщиков. На протяжении года студенты обучаются дизайну и конструированию, технологическим процессам, вести документацию по международным стандартам, привлекать средства на проект, вести информационную кампанию и нести ответственность за принятые решения. Оценка работы студентов за год – участие в международных соревнованиях. Одними из таких соревнований является формула САЕ – самые крупные студенческие инженерные соревнования среди ведущих технических вузов мира. В этом году наши инженеры будут презентовать, собственно, ручно спроектированный и изготовленный болид на этапе в Чехии. Что сделано за год? Обустроено три лаборатории, спроектирован болид, проведены расчеты и испытания узлов и механизмов, изготовлено большее количество систем, готовимся к международным соревнованиям. Но нам не хватает главного ⁇ средств на покупку двигателя. Болит ⁇ это не конечная цель. Это первый шаг к созданию платформы инженерного творчества студентов. В этом году мы обучили около 20 специалистов, и в следующем их будет уже в 5 раз больше. Формула студент КПИ органично дополняет систему образования и позволяет студенту в университете стать инженером. Ну что, можете вы приветствовать, ты, наверное, швидше все это сделал. Хочу сказать, действительно, это гидно Аплодисменты. И, ну, теперь я пропоную приходить уже до жюри. Какие кошти необходимы для покупки двигателя? Двигатель стоит около 50 тысяч гривен. Еще 10 тысяч гривен это будет до обустройства машины под этот двигатель. 10 тысяч еще это комплектующие, расходные материалы и прочие материалы. И также на 30 тысяч мы собираемся купить три комплекта амуниции для заезда, так как если у нас будет двигатель, мы сможем проводить заезд. А сколько стоит и стоит ли, сколько это вообще подать заявку на участие в этих, в этих гонках? Участие стоит полторы тысячи евро, которые мы уже оплатили, то есть на данный момент уже вот мы готовимся, ну, мы собираемся выезжать на соревнования 31 августа, то есть буквально через две недели. Mm -hmm. а вот сейчас мы уже подали документы на визу, то есть у нас уже сплачены полностью все организационные взносы, участие, полностью все, то есть нам по факту вот, мы уже почти готовы выезжать, не хватает только двигателя. Как вы планируете развиваться? Как вы видите себя через три года хотя бы, я вот. не говорю про пять лет? Мы планируем развиваться в двух главных направлениях. Первое — это образовательная платформа. Вторая составляющая — это создание Платформы инженерного творчества. Мы хотим давать инженерам возможность воплощать, все, ну, воплощать свои идеи вот в этом пространстве. Чем вы будете отличаться от других образовательных платформ, потому что то, что вы назвали, уже есть. Да, в Украине есть аналоги просто по инжинирингу. Но в контексте изготовления, обучения на конкретных практических примерах, которые потом могут принимать участие в международных соревнованиях и быть оценены международным судейством, которое состоит из ведущих инженеров мировых компаний. К сожалению, пока в Украине нет. Крыл, дякую тебе, и ты прошел цей испыт. <звучит> <звучит> Боже какая поддержка у вас, ребята, ничего себе. Все было круто, все как нужно, то есть кипляков тащит. Ну все, давайте тогда пятерочку мне даем, да, хорошо? Удачи мы вам желаем, ребят. Тож, будем знакомиться с наступным нашим проектом и за прошлого наступного участника, а пока еще <звучит> на экраны, будем знакомиться виртуально. Привет, меня зовут Андрей Аш Саша, я представляю проект Патия. Мы сейчас находимся во внутреннем дворе э, одного из корпусов КПИ. Э, ранее здесь э, было любимое место студентов для отдыха. Здесь стояли лавочки, были два прекрасных фонтана. Наша идея состоит в том, чтобы на базе этого разрушенного дворика создать образовательную площадку для проведения лекций, воркшопов, мастер-классов, привлечения каких-то зарубежных специалистов, внедрение этого в образовательную систему и самое главное сделать из этого максимально бесплатное, свободное пространство для всех желающих, не только для студентов, не только для студентов КПИ или других вузов. Уникальность нашего проекта состоит в том, что все образовательные мероприятия, которые будут проходить на базе нашего пространства, будут полностью бесплатными. А также все рабочие места, которые мы здесь обустроим, будут со свободным доступом круглосуточно любому желающему. Здесь планируется два этажа общей сложности 800 квадратных метров, которые смогут функционировать круглый год. Мы планируем четыре функциональных зоны. Это workspace, лекторий, лаунж-зона и наша изюминка, летний лекторий, который будет функционировать open air. Также у нас У нас будете дві три переговорної в яких можна буде провести які-либо закриті засідання тих ліних проєктів. Повіда в конкурсі допоможе нам залить фундамент наконец-то і поставити перші стіни для проєкту. Саня, привіт тобі! Ну, хочу сказати, мені тут лавіка навушко нашептала, що, начебто, ви заспокоїтися сьогодні, заспокоїться таким чином, що ви рахуєте не з одного до десяти, а з однієї до ста тисяч гривень. Це правда? По одной гривне. <laughs> Один, два, три. Поехали. Здравствуйте, меня зовут Александр, и сегодня я расскажу про апатию. В принципе, все начиналось со двора внутреннего корпуса КПИ, неблагороженного уже много лет как, стоявшего без дела. Была идея года два, как сделать из него просто место для отдыха, но мы пошли немного дальше. Уже полгода, как этот двор планируется как функциональное место. 800 квадратных метров постройки, workspace, лекторий, лекторий open air, то бишь летний, опять же. <реклама> Николюся, сберися. Час идёт. 59 секунд, ты встыкнешь. Мы На данный момент мы имеем команду, мы имеем более 20 человек, которые задействованы в проекте, но э, базового финансирования нет. То есть у нас уже есть э, люди потенциально, которые хотят э, профинансировать на, нашу историю, но, э, к сожалению... Э, Требуется какой-то старт, требуется базовый капитал. Дальнейшее наше развитие не только постройка этого здания в дворике, а еще и создание конструкторских бюро. 30 секунд? И конструкторских бюро, создание привлечения каких-то киевских урбанистов, киевских активистов по развитию города, по развитию страны, создание комьюнити по развитию как личностному, так и, в принципе, всего окружающего нас. Хотим победить. А какой у вас общий бюджет всего проекта? Мы планируем, в принципе... Полтора-два миллиона гривен. Полтора больше. Как руководство института относится к тому, что будет стоять какое-то время у них во дворе недострой? В принципе, администрация согласна. Но я все равно не понимаю, каким образом вы собираетесь сделать его практически бесплатным. И вот, как бы это было одно из преимуществ, то есть там все остальные платные, а мы бесплатные. Если вы планируете хотя бы те же сервисы предоставлять, что и другие открытые пространства, то вам надо там какой-то бесплатный чай, кофе. Uh, и это тоже стоит каких-то денег. Откуда финансирование? У нас есть деньги на кусок хлеба, там с маслом, и, может даже иногда и кринка. Мы готовы свои деньги отдавать в этот проект. Это наш проект, это наши детище. Как-то так. Саша, все серьезно, но заплутано, хочет тебе сказать. Он просто очень нервничает на камеру говорить. Тож, наступный участник поднимается, встречаем его, а пока еще, давайте с ним вкотре познакомимся. Всем привет! Я Аристоф Алексей, куратор проекта Атлантида Экодайв-центр. Мы студенческий клуб подводного плавания Атлантида. В этом году нам исполняется 50 лет у нас юбилей. Мы являемся единственным клубом в Украине, который обучает студентов дайвинга бесплатно. Вся работа в нашем клубе является волонтерской и исключительно на альтуристической основе. На протяжении всего существования нашего клуба мы постоянно занимаемся экопрограммой, очищая водоемы. Например, в этом году мы очистили большинство киевских пляжей, наиболее популярные среди гостей Киева и Киевлян. В случае победы в этом конкурсе мы планируем закупить новое снаряжение, это акваланги, для того, чтобы участвовать более качественно, профессионально и безопасно в очистках водоема. Посмотрите на этот баллон. Ему уже порядка 40 лет. Он жавый, небезопасный, морально устаревший, а также отчасти физический. В нем пропускает в некоторых услах воздух и в нем небезопасно плавать. Чтобы продолжать нашу экологическую миссию, мы очень надеемся на победу. Битва стартапов продолжается. И просто зараз у Червоному кутку находится наш червовые участники, який будет отстоять правду якраз проекту Атлантида. У тебя лише 100 секунд. Один, два. Три, поехали! Значит, цель нашего, нашего клуба, дайв-клуба, заключается в чистой, здоровой и спортивной Украине. Мы уже, как с тех пор, как существуем, 50 лет мы этим занимаемся. То есть, куда бы мы ни выезжали, мы всегда убираем подводную акваторию. Но мы пытаемся вынести эти ценности из за пределом нашего клуба. То есть уже третий год, как мы а, работаем над программой а, образовательно-воспитательной. То есть мы организовываем эко-акции, а, а, и мы через средства массовой информации пытаемся максимум привлечь общественность и а, вложить им, а, то есть довести о культуре отдыха, о, а, о, а, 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 культуры отдыха, а также проблемах загрязнения водоемов. Мы рассказываем, как правильно, где правильно отдыхать, как правильно плавать, не мусорить. То есть и до акции, и во время акции, и после акции мы по, по максимуму об этом рассказываем. А, а также мы ведем а, обучение в нашем клубе студентов, подводников экологов. Но проблема в том, что мы клуб некоммерческий, и все наше снаряжение ему 30-40 лет. Это грубо говоря, это старые советские акваланги, которым место в музее Советского Союза. Вот и в них небезопасно плавать. В основном мы их используем для обучения ст студен студентов и очистки в более-менее чистых водоев. Нам нужны новые акваланги, благодаря которым 15. мы. можемо ще 15-20 лет 7, работать активно. 7, 6, Все, Спасибо 5, за внимание, 5. даже вложился. Yes, yes, yes. Я хочу тебя привітати. Ти зробив yeah, цю справу. Ну а тепер ця справа yeah. вже переходить до нашого журі. Хто буде першим питати нашого хлопця? Скільки людей у вашому клубі? А 300 человек. Звісно, на вколишнє середовище дуже важливе, але безпека людей є більш важливою. Не використовуйте це старе спорядження, це дуже небезпечно. Чесно, ну то есть это страшно на тех аквалангах, которых вы как бы ныряете. Я бы, например, никогда бы в жизни к вам не пришла. Ну еще раз повторю, мы их используем в основном для обучения в бассейне. На эк акции мы берем в аренду новые акваланги современные, с которым безопасно плавать. Ну вот говорю, почему нам необходимо эти, этот выигрыш, чтобы закупить 5 современных аквалангов, благодаря которому мы сможем еще 15-20 лет проводить очистки водоемов по всей Украине. Атлантида, эко -дайв! Атлантида, эко -дайв! Все будет возможно с такой хорошей командой! Мы уже прослухали и подивилися три проекта, которые брали, и берут участь у в... Нескафе и dx в этом конкурсе. И кто из них утром тримает 100 тысяч гривен. Кто? Про это мы не знаем с годом. У соціальній категорії змагаються автоконструктори з формула Студент КПІ», підводники з Атлантіда Екодайв та автори вільного простору Патіо КПІ». Хто забере 100 тисяч гривень від нескафетри в одному? Дайвери, автомобілісти чи ковокери? Дізнайся вже за мить.